Всем привет! Сейчас будет экспресс-диагностика вашего здоровья. Вы берете такой стаканчик, видите, длинненький, трубочку, водичка, можете капельку эфирного масла добавить, которое вам нравится, и будете вот так делать. Вдох, выдох. Потом сделайте очистительное дыхание, чтобы вы не задыхались. Смотрите, делается оно так. Все. Видите, баланс углекислого газа, кислорода восстановился, и в клетку вошел кислород, даже минуя некоторые субстанции. Видите как? Я не задыхаюсь, у меня все в порядке, значит, и у вас тоже будет все в порядке. Вы берете стаканчик, начинаете тренироваться. Значит, вы таких дыханий можете сделать в течение 2 минут 10 раз, или там, в течение 5 минут. Не спешите, осторожно. Начните с 1 раза, потом 2-3 часа перерыв, потому что многим может стать плохо. Это упражнение очищает легкие, очищает кровеносную систему, насыщает углекислым газом, балансирует нам состояние газов в нашем организме, значит, очищает сердечно-сосудистую систему, особенно сосуды мозга. Ты начинаешь лучше видеть, слышать, осязать, продуцировать вот некоторые вещи. Потом ты становишься совершенно другим человеком. Я вообще-то люблю простые вещи, очень простые. Это проще не бывает. Что это стоит? Как говорил профессор Неумывакин, это гроши стоит. Это дыхательный тренажер, чтобы вы знали, бесплатный. Я не говорю, что вы не покупали дыхательные тренажеры наших уважаемых ученых. Пожалуйста, на здоровье, я только за. Так, это никто не будет делать, кроме меня. Потому что, когда человек это будет делать, он станет крутым парнем. Крутым. Значит, хоть один будет делать это из среди миллионов людей? Я думаю, что будет. Второй вопрос. Смотрите, это стакан воды. Правильно, вот мне дали попробовать, уважаемые мои друзья, сок куркумы. Я говорю, ладно, я людям представлю его, потому что я представляю те вещи, которые действительно они интересны. Но я сразу представляю вам сок куркумы, это очень интересно, как это новинка, и сайт здесь есть, я дам сайт этот. Но в то же время для людей обездоленных, у кого нет возможности, это для богатых людей все-таки, а у кого нет возможности, тем будет просто куркумой пользоваться. Пытайтесь у азиатов брать, значит, куркуму, которая вот немножко грубого такого, знаете, она немножко грубоватая такая, вот не как вот песок прямо. Она вся хорошая, но это лучше. Она грубая. Сначала я вам покажу, как сок делается. Значит, мы берем просто сок, как здесь написано, его надо вболтать, вот так вот, взболтать и столовую ложечку, там, десертную ложечку на стакан воды выпить. Ну, я что и делаю сейчас. Ну, возможно, это хорошо. Здесь есть лимонная кислота между нами, я вам открою небольшой секрет. Из-за этого разжижает кровь. Говорят так, что за 65 дней кровь будет жидкая. Но это все абстрактные слова. На самом деле мы посмотрим. Жидкая будет кровь, когда вы на веганском питании еще, где преобладает на 90% овощи. На фруктах кровь тоже будет густая, к сожалению. Но это вопросы спорные, и мы с вами будем уравновешивать. Фрукты и овощи должны быть в балансе. Вот и все. Ну-ка. Да, нормально. Теперь второй вариант. Вы можете сюда добавить чуть-чуть порошка куркумы. Второй вариант. Сок с куркумой. И сок, и куркума в порошке. Пожалуйста. И тоже пьете. Третье. Вы берете куркуму, вот четверть чайной ложки, чуть-чуть перчика и рассасываете под языком. Я уже вам говорил. Ну вот и все. Значит, попробуйте, скажете. Теперь следующий вопрос. Значит, вот это, знаете, что такое? Это лаванда. Потом здесь есть у нас шалфей. Лаванда, шалфей. Вот видите, я вот такой вот сбор сделал. В Италии, говорят, прям продаются в порошках. Лаванда, шалфей здесь. Ну, что там еще есть? Розмарин. Вот 3 специи, я их перемолол в порошок. И их можно добавлять. Это сильные кровоочистители. Это антиангиогенезные, значит, растения, которые препятствуют разрастанию опухолей в нашем организме, если мы их систематически применяем в самых минимальных количествах. Мы берем вот так вот на кончике ножа, допустим, порошочек, и с едой его съедаем. Вот и все, 3 раза в день. Маленькие дозы, очень сильный очиститель. И
когда мы насыщаем наш организм вот такими недостающими веществами, то нам становится, конечно же, лучше. Я сегодня вам дал, по-моему, классные рецепты, и я сейчас в поездке, может быть, это будет через день передачи, так что вы не это самое, да. Вот и все. Так, значит, домашнее задание какое у нас? И у меня тоже, я тоже халтурщик. Пардон. Дуть, дуть, дуть и дуть. Туда дуй, а оттуда здоровье. Всем привет.